Что будем делать, Марик? Огонь. Что огонь? Поджигать костер? Покажи, где будем поджигать костер? Вот. Там костер будет, да? Да. А где домик? Вон он. Где домик? Вон там домик, да? Вот домиком. На дереве домик, да? А где твоя бутылочка? Где ты будешь тушить? У меня нет. Сзади бутылочка, да? Где? Вон он. Вон бутылочка. Вон там будешь тушить бутылочкой. Ну, поджигаем? Да. Папе спички в кармане? Да. Держи. Снимай нас на видео. В коровку позую. Где мама снимает нас видео? Мама снимает нас на видео? А ну. Мама снимает нас на видео? Да. О, поджигаем, да? Ой, ты забыл как слон? Слон, да. А ну. Поджигаем? Мам, выше маме ручкой. Поджигаем, скажи, мама, поджигаем. Горит, что делают? Травка, горит травка. Горит травка, да? Как горит травка, да? И где что сейчас будет? Здесь будет гореть травка. Ой, это будет где? Смотри, мама нас снимает на видео. Маши моей ручкой. Горит, что делать? Травка горит. Смотри, травка горит. Горит, да. Ой, нет. Ой, шишка. Шишка, давай, папа, ты будешь снимать. Стой. Стой. Шишка горит. Давай. Марика, куда дым идет? Вот здесь. О, куда дым идет? В лес. Ой, ой, я хотел шишку тусить. Туши шишку. Шишка не... Мне жалко. Мне... Ай! Марик, что тебе жарко? Да, А где мама? вот... Вот где мама стоит. Вот какой колен. Желтый. Желтый огонь? Да. Смотрите, какой дым серый. И белый. В лес, да, дым полетел, да, в лес? Во, в лес. Туда. Вот туда дым. Вот туда дым пошел, во, в лес. Во, в лес. Во, в дом прямо. Ой, нет. А сыську тусить. Ну, так туши шишку, чего ты мне говоришь? На сыська горит. Нельзя сыську гореть. Нельзя шишку гореть. А муравью можно гореть? Горит. А Горит. Ламей горит. муравей горит? Да. Где муравей горит? Кто там? Вон там. Горит там дымок. Позах сас потусим сыську. Где горит? И сгорело. Где горело? Вот что, а не тесто. Ой, это не может. Потусим сыську и потом потушу. Ой, ой, ой. Потушил шишку? Вон, нет. Она не сломалась, сыська, нет. Она не вон сломалась. Как? Где не сломал шишку? Покажи пальчиком, где? Вон не сломалась. Ой, эти муха сгорела. Где муха? Не вижу муху. Покажи пальчиком. Нету. Все, а сгорела муха. Сгорела муха? Да.
Видите, там огонь, муха, вот там, видите? Муха там? Да, она сгорелась. Она прямо упал в песок, и огонь прямо А куда дым? Куда дым летит? Дым куда летит? Там. Вот туда, наверх, да, дым летит? Вон куда дым летит. Вот туда дым летит. Она огонь не тоже, а тут уси. Туши воду, туши. Быстрее. Ой. Надо отъялить. Боитесь, надо. Ува. Во, как. Боитесь? Ой, огонь тушит. Боитесь немножко дым? Боитесь, там свет? Боитесь, как? Она так тушит, ты... А дым? Дым будешь тушить? Нет, она очень дым. Боитесь, как дым? Боитесь, тушит. Видите, тушит. Боитесь, как тушит. А? Сыска. Сыска. Туши шишку. Меня как-то... Туши шишку. Как? Туши, бери бутылку. Боитесь? Где огонь? Туши. У меня нету огней. Боитесь, что потушить? А не дым, как? Боитесь? Она там есть? Так. Все, потушил? Нет, там не тоже. Вот там и что горит. Боитесь? Горит. А, Все, потушил? нет, там это есть. Что там еще есть? Все, там все потушил уже, все. Ой, горит там! Вот, можно вот Давай, мне? туши, давай. Лей так лей. Вот так? А то дым тесто. Ножкой туши, ножкой. Туши ножкой. О. Туши ножкой. Двумя ножками туши, двумя. Вот, туши. Двумя ножками туши, двумя. О, туши. Туши ножками, туши ножками. Что я потушил? Ножками туши, еще. Где? Туши ножкой еще. Песком сыпь, песком. Давай папе крышечку. Папе крышечку давай. И бутылочку давай. И бутылочку папа возьмет, и бутылочку. О. Вы науки. Да. Вот, туши песочком. Туши песком. О, засыпай песочком.
Вот, туши песочком. Потушил песочком? Сыска. Шишку туши. О, сыска вот она красивая. Да. Она вон не несет. Это их мама как. Посмотри на папу. Что? Потушил? Мы на папу. Ой, видишь как? А ты? Посмотри на папу. На папу посмотри, Марик. Потушил? Шишку. Огонь. Еще. Еще огонь, да? А на Марику спички. Его какой тигр. Это Их утерял? утерял? Ты Не. утеряла? Во, это спички тигр. Спички чика, вот такое утеряла? Спички тигр. На, спички тигр. Во, покажи папе спички. Где там спички? Вот это. Не могу. А где мама ушла? Где мама? Где? Пойдем маму искать. Где мама? Где мама? Пойдем, где мама? Где мама? А вон мама, вон где мама. Где мама? Беги к маме, неси маме. Покажи спички, мам тигр. Вон мама где ходит. Вон где мама шишки собирает. На, А где домика? Будешь домик поджигать? давай. Да? Где домика? Вон она. Текать. Какой домик? Большой домик. Во, какой домик, большой домик, да? Ой, пушка! Во, домик стреляет, да? Это пушка в домике, пушка. Да. Домик стреляет, это танк. О, какой домик. Домик-избушка, да? Где там дырочка? Как туда лазить? Как туда залезать в домик? Как? Во. Как? Полезешь там, Марик? Полезешь? Да. Давайте, папа, давай. Полетим. Давай, папа, тебя подсадит, давай. Иди сюда. Опа, разворачивайся сюда, развернись. Вот. И давай, полезли. Опа. Давай, давай, давай. Опа. Опа, опа. Ой. Залезай, залезай. Опа. О. Залезай, залезай. О. Смотри на папу. Залез? Мы на папу. Марик, мы на папу. Маши папе ручкой. А тебе погоди в окошко, маме, в окошко. Вон наверху окошко, наверху, вон в окошко. Вон, где там мама? Вот там мама где. Где мама? Марик, где мама? А, мы на папу, Марик, мы на папу. Марик, где мы на папу? Где Марик? В домике Марик. А где Марик, Марик? Эй, где Марик? Эй, где Марик? В домике Марик, да? О, Марик в домике где? О, где домик? На. Что там? Вот сыска. Шишку, давай шишку. Во. Цыки. Чи. Ну, маши папе ручкой. Во. Погляди в окошко еще раз, в окошко. Погляди в окошко маме. Где в окошко? Смотри. Вот, смотри в окошко. О, где мама? Мама ручкой машет. О, где мама? Папа. Давай папе. Маши маме ручкой. О. А мама вон где мама. Ручкой машет. На, мама меня снимет на видео, а я Марика достану из домика. О. Да, Марик? Ну-ка, держи. Марик. Где Марик? Марик. Марик, иди сюда. Дай сюда ручки. Ручки. О. О, где? А, вот нас снимает на видео. Вон, да. Будем вылезать, да? Вылезать. Давай будем вылезать. Давай сюда. Опа. Ну иди. Иди сюда к папе. Иди к папе. О, ножки. Сначала ножки. Ножки сначала. Ножки. О, давай ножки. Ножки. Опа. Давай, давай. О, иди ножки, давай. О, давай. Прыгай. Опа. О, А где тигр спички? в кармане папе спички тигр. Дай тебе спички тигр. А давайте еще спичку. А коровка? Коровку? Да. Какую
такую коровку. Она птичка, головка, забыл такого. О, иди сюда посмотрим, как будет у нас красивое поле большое. Вот. Пахух огонь. Надо пришел огонь. Поджигай, да, вон поджигай. А чем ты будешь тушить? Кончил бутылочка. Кончил с водичкой. Пойдем с водичкой. Пойдем с водичкой. Тушить, чем будем тушить? Пойдем с водичкой. Будем водичку, пойдем будем поджигать. Опа. Песок будет гореть. Песок будет гореть, да. Ой, это моя. Твоя, да. Это покажи маме, а папа возьмет фотоаппарат. Что, Марья, тебе покажет сейчас? Что ты взял? Шишку взял? Нет, А что это такое? это моя. А что это? Покажи маме, что это взял. Я не вижу ничего. Ну-ка быстро кинь. Кинь каку. Что это такое? Разве можно такую каку в руки брать? Что ты, Марик, взял? На палку, Марик. На лучше палку. На палка хорошая, на палку. Давай лучше палкой будем тушить. На, держи палочку. Пойдем. Пойдем палка тушить. Во, пойдем. Во, пойдем. Пойдем, Марик, иди ко мне. Пойдем поджигать. Дай ручку папе. Пойдем, знаешь, что поджигать? Корни. А вон, смотри, вон, пойдем там поджигать. Домик. Будем домик поджигать? Вон там. Домик с корней поджигать. Смотри, какой домик с корней. Вот какой домик с корней. Во, домик с корней. Во. Тут огонь тут был, да? Костер. Это костер был, да? Костер был, да, тут? Во. Видишь, костер. Вон какой домик. А вон бутылка, вот эти бутылка. Вон где бутылка в домике. И вон бутылка, и вон бутылка. Где бутылка? Иди бери бутылочку. Какая там бутылка, какая, видишь? В домике бутылка. Пойдем за спичками. Ой! Что это такое, Марик, а? О, бутылку нашел. Тушить будем, да, бутылочка? Ты тушить? Тушить, да, тушить. Твоя, будем тушить. Ой, поднялся. Пойдем домой за водичкой. Пойдем домой за водичкой и все. И потом пойдем будем тушить. Пойдем. Да. Иди, ложи бутылочку, ложи туда. Иди, ложи бутылочку, ложи. Ложи бутылочку, пойдем домой за водичкой, за спичками. Ложи там бутылочку, во, ложи. Вот здесь ложи, да, пойдем сейчас. Сходим. Во. 2. Ну, 2. Ну все, давай. Папе маши ручкой, пока-пока, и пойдем. Давай, во. И маме, где мама, маши ручкой, пока-пока, давайте, и все, пойдем. Все, давай. Маши папе ручкой, пойдем. Марик, давай, папа камеру выключает. Пойдем домой. Пойдем брать спички домой, Марик. Давай, пойдем, пойдем. А что это такое? Ну все, Марик, давай. На. Ой, у папы спички утерялись. На, возьми. На, тигра. Это слоник? Что это такое? Слон это или спички слон? Или что это такое? Это спички слон, да? Слон спички, да? Спички слон, да? Покажи папе спички слон. О, все. Ну все, вообще пока-пока, папа камеру выключает, да? Да? И пойдем, да? Будем поджигать, да? Будем? Ну все, давай, выключаем камеру. Все, да, Марик, давай. О, вот так, смотри. Все. Вот так, все. О, молодец.